Привет, с вами Рафик, и я учу вас делать вот такую оригами кармашку. Но давай, нам это понадобится А4 бумага. Складываем ее пополам. И еще так. А теперь мы вот аккуратно по этой линии складываем вот такие треугольнички. А теперь с другой стороны тоже так же. Вот, если вы это сделали, теперь это возьмите и складывайте вот это так. Я это тоже сделаю с другой стороны. И должно получиться вот такой. А теперь эта линия под центральной линией складываем ее пополам. А теперь это тоже и должно получиться вот так. Развернем нашу бумагу и вот так складываем. И должно получиться снова вот так. Мы обернем это и внутри треугольничек забираем, и вот получилось настольный кармашек, который можно что-то внутри положить. Если хотите крепко закрывать, вот. На этом все, дорогие друзья. Всем пока-пока, всем удачи.